Wyszło z przylożeniem dla telewizji programy chrześcijańskie. Ja im сказал творческой группе, они сказали, многие молчали. Но Виктор говорил, что я ответственный за программу. Я не могу себе такое позволить. То человек, который слабо говорит по-русски, не понимает по-украински. Вообще, у нас еще такого не было. Темный человек будет говорить, сколько тебе надо минут? 10, 15? Я говорю, не, сейчас. Темный человек, который говорит ломаный русский язык, стоит перед сценой крупным, не то, что событие какое-то происходит, какие-то движения, а он один крупный, в течение 60 минут, не, они все люди выключат телевизор. Мы не хотим потерять наших зрителей. Я говорю, дайте мне просто один шанс, только один раз. Потому что я знаю, что Бог, который проговорил мне, Он докажет себе. И после этого одного раза, в том же день, Виктор покаялся. Потому что я говорил в течение часа, и это было слишком мало времени на эфире. Как будто 10 минут говорил. И они получили количество звонков, как они этот канал еще никогда не получил. Они не успевали даже брать телефон, потому что это был прямой эфир. Они не успевали брать телефон. Это есть работа Божья, это есть работа Господня, и поэтому это удивляет нас. Физически смотря, вы со мной согласитесь, что я не мог бы это делать. Физически смотря, вы сами знаете, какие вы были все. Кто-то из вас был коммунистом, кто-то из вас был атеистом, кто-то из вас был неверующим, кто-то из вас был больным. Как я мог бы убеждать вас, чтобы вы пришли к Богу? Я не мог бы это делать. У меня не хватает не хватает средства, не хватает ресурсов. Но когда Бог с тобою, то никто не может быть против тебя. Когда Бог с тобою, воинство небесное с тобою, а это больше, чем поддержки человеческой. Дорогие мои, то, что мы видим сегодня, это только что в пятницу, да, пророчествовал апостол Тоф с Америки. Говорит, что до лета нам придется найти другое место. Потому что видите, сколько людей стоят. Наверное, 100-200 человек стоят. И я бы хотел попросить вас во имя Иисуса Христа. Начните помогать мне. Давайте начнем все церковью, начнем искать. Потому что даже если мы будем делать по 3 собрания, только Бог знает, сколько будет на втором служении. Даже если мы начнем делать 3 собрания, мы не знаем, если помолимся, действительно, помолимся. Поэтому я прошу вас, начните искать зал побольше, не только на 1000 мест, у нас здесь 1200, но сняли некоторые, поэтому где-то здесь 1000 сейчас места. Но нам надо хотя бы на 1500 или на 3000. Если вы найдете ангар или что-то подобное, и сделайте что-нибудь по поводу этого. Я хочу вам сказать, что то, что мы видим сегодня, это немножко, это даже еще не фундамент того, к чему Господь нас призывает. Я прошу вас, стойте с Богом в этой церкви, стойте с Богом, чтобы совершать изволение Божие на нашей жизни. Это очень важная часть этой церкви. Если вы самые слабые, самые пожилые, самые нищие, ты думаешь, что ты никто. Но ты поверишь, если я скажу, что мое сердце к тебе, и сердце Иисуса, каждому человеку, кто принадлежит этой церкви. И поэтому мы благодарны, я очень особенно счастлив за нашу группу прославления, что они выпустили эту кассету. Каждый из вас может иметь церковь дома, потому что дух нашей церкви в этой кассете. Дух нашей церкви там. И я бы хотел, чтобы вы принесли это помазание везде. Это моя мечта всегда, чтобы Бог размножил то помазание, которое Он вложил во мне, в вас.
Я не хочу, чтобы эта помазание осталось только у меня. Я хочу, чтобы где бы вы не были, чтобы люди знали и сказали, эти люди из церкви Слова Веры. Это значит, если я спасаю человека здесь, на Ленинградской площади, кто-то другой находится на Светушине, что он такой же помазание, с таким же огнем, с такой же силой спасает другого человека. То есть, как будто Sunday next day. Но это даже не новость. Не то, что Sunday next day, но как будто Иисус Христос, действительно, который действует в вас, next day, через вас. Аминь. И я прошу вас, просто сегодня будет очень важное слово. Вы не должны пропустить это. И я прошу молодежь, пожалуйста, встаньте и позвольте пожилым людям пройти и сесть. Если у вас также есть свободные места рядом с вами, пожалуйста, поднимите ваши руки, пускай люди сядут. И вы уберите ваши куртки, уберите ваши, это самое, и пускай люди пройдут и сядут. Аллилуйя. И послушайте меня, пожалуйста, внимательно. Здесь у нас твое присутствие на этом месте. Господь, я представляю себя перед тобой сегодня. Я прошу тебя, чтобы ты проговорил через мои уста. Господь, научи нас свое слово, чтобы мы могли слышать и принять сердцем. И когда мы примем, чтобы мы могли стать делателями слова. Господь, я молюсь, чтобы это слово сегодня пало на благодарную почву. Чтобы никто из присутствующих не пожалел, что он слышал это слово и не действовал по нему. Во имя Иисуса. Дух Святой, я знаю тебя как наш учитель. Учи нас сегодня, чтобы мы могли слышать твой голос именем Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Дайте ему славу и величие Христос. Спасибо. Давайте откроем, пожалуйста, книгу Исаия. В это время, если у вас свободное место возле вас, поднимите вашу руку, пожалуйста. Исаия, 26 глава, с 19 по 21 стихи. Я хочу прочитать вам пророчество. 26 глава, 19 по 21 стихи. А живут мертвецы твои, восстанут мертвые тела, воспряните и торжествуйте, поверженные в прахе, ибо роса твоя, роса растений, и земля извергнет мертвецов. Пойди, народ мой, войди в покой твой, и запри за собою двери твои, укройся на мгновение, доколе не пройдет гнев. Ибо вот Господь выходит из жилища своего наказать обитателей земли за их беззаконие. И земля откроет поглощенную ею кровь, и уже не скроет убитых своих. Сегодня последний день нашей годовщины с вами. Сегодня наша церковь, нашей церкви 2 года. И я думаю, что это есть повод, хороший повод, чтобы радоваться. Я думаю, что нужно радоваться и торжествовать в этот день. Я думаю, что Бог благословляет нас за прошлый год и за последние 2 года. Я думаю, что Бог доказал нам его благость. Но в такие дни, как это, я проповедовал первый день нашей годовщины, нашего праздника, в четверг. Я сказал вам, что вы здесь на земле, чтобы исполнять какую-то цель, какое-то намерение, какую-то задачу, которую Господь Иисус сам вложил в вас, который Он доверял вам делать, потому что Он знает, что вы сможете это делать, который вы должны делать, что вы не должны сдаваться. Сегодня я хочу говорить о чем-то более серьезном.
Я молюсь, чтобы Дух Святой открыл ваши духовные глаза, чтобы понять. И чтобы Он открыл ваши духовные уши, чтобы слышать то, что Он пытается вам сказать сегодня. Дорогие мои, я верю, что это одно из самых важных проповедей, которые человек верующий должен слышать и сохранять в своем сердце. Пока Бог нас благословляет здесь в церкви и здесь на земле, пока Бог исцеляет наши болезни, пока Бог благословляет нас финансово, пока мы евангелизируем, пока мы заняты, церковными делами, своим призванием, пока мы заняты суетой, некоторые из нас заняты суетой на самом деле, то есть одна мысль, которая не должна покинуть нас. Дорогие верующие, во имя Иисуса, помните, что это есть особый день для нас. И это есть особая проповедь также для вас. Я молюсь, чтобы в следующем году, когда нас будет уже 3 года, чтобы вы все могли быть здесь, может быть не здесь, но где бы мы ни были, в числе все остальных людей, которые еще добавятся к нам, чтобы вы могли сказать, я был в прошлом году, но я боюсь, что есть некоторые, которые здесь сейчас, которые не смогут это сказать. Не потому что они умрут, но потому что дьявол украдет их. Но ты можешь принять решение сегодня, что ты не будешь того, кого дьявол поглотит. Ты можешь принять решение сегодня, что ничто и никто меня не уворует присутствие из Дома Божьего. Поэтому я хочу указать и подчеркнуть важность, ту драгоценную веру, которую мы имеем с вами. Тема моей проповеди сегодня, я называю ее «Живая надежда». Итак, я проповедую на тему «Живая надежда». Живая надежда христианина. Зачем мы приходим в церковь? Зачем я оставил свою страну, чтобы приехать сюда и проповедовать Евангелие? Зачем мы веруем в Христа Иисуса? Зачем мы живем для Бога? Это не просто, чтобы мы получили исцеление, дорогие мои. Не просто для того, чтобы нам стало хорошо в нашей семье или финансово. Есть что-то более великое. Есть надежда более славная. Вы здесь? Здесь в книге Исаии, Исаия сам пророчествует о том, что он сам не переживет. Исаия тут пророчествует в небытие. Он пророчествует верою на далекое будущее. Он пророчествует о том, что случится после пришествия Иисуса Христа и после того, как Иисус Христос даже уже умрет за всех человеков, после того, как Он пойдет туда, и Исаия в этой главе пророчествует, предсказывает то, что будет в последние дни, кончины этого века, кончины этой земли. И 19 стих, давайте начнем разбираться теперь. Оживут мертвецы твои, восстанут мертвые тела. О чем это говорится? До дня Исаия, или в это время, когда Исаия писал, не было такого переживания вообще. Никто никогда не умер, чтобы воскреснуть еще раз из мертвых. Но это случилось, кто знает когда? Впервые. Когда Иисус Христос пришел на землю, чтобы умереть за кого? За тебя и за меня. Иисус не только умер за то, чтобы твои грехи были прощены. Иисус не просто умер, чтобы искупить нас, неизвестно для чего. Но Иисус, одна из самых главных причин, почему Он умер и воскрес на 3-й день. Сегодня есть воскресенье, мы торжествуем и празднуем Его воскресенье каждое воскресенье. Это потому,
što nije badimo, što bi každe verujući znal, bez samnjenja, znal больше, чем даже как он знает себя, что его также ждет, даже если он умрет физически, что его ждет воскресение свое личное. Бог воскресил Иисуса Христа из мертвых, чтобы доказать нам с вами, что веруя в Иисуса Христа, что у нас есть надежда живая, что мы воскреснем из мертвых. Аминь. Чтобы вы могли знать без сомнения, что все не закончится через 50 лет. Что все не закончится через 10 лет. Что все не закончится через 100 лет. Потому что если Иисус воскресился из мертвых, Он жил и Он живет до сих пор, значит, возможно одержать наконец-то победу над смертью. И Бог говорит нам, что Иисус не исключение. То, что Он воскрес из мертвых. Он всего лишь первенец. Откроем, пожалуйста, 1 послание Коринфянам, 15 главу. 1 Коринфянам, 15 глава. И я бы хотел, чтобы мы начали читать 19 по 21 стихи. Это есть те вещи, которые вы уже знаете. Но я как пастор, я как человек, который желает, чтобы все его члены наследовали Царство Небесное. Я должен продолжать напоминать вас об этом. Я как человек, которого Бог поставил над вами, чтобы пасти овец, и чтобы наблюдать над вами. Я должен продолжать вас предупреждать даже о тех вещах, которые вы уже знаете. Что придет день Господень. И что вы не должны играть ни с грехом, ни с миром, ни с сатаной тем более. 19 стиха по 21 стихи. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа. Алло? Если мы, христиане, только здесь, в этой жизни надеемся на Христа, то мы несчастные всех людей. Ты думаешь, что ты веришь в Бога только здесь на земле, только чтобы тебя было здесь на земле? Ты веришь в Иисуса Христа только лишь, чтобы здесь тебя было хорошо? То если вся надежда твоя, вся благость твоей веры, если оно закончится здесь на земле, Бог говорит, что ты несчастный человек. Верующий человек, который вся его надежда, вся его богатство находится здесь на земле. Если ваша большая ценность здесь на земле, то вы несчастные всех людей. Есть некоторые люди, которые говорят сегодня, я живу ради детей. Или я живу ради дома, ради семьи. Это есть вещи, которые есть здесь на земле. Если вся твоя надежда, это получить образование, или получить хорошую зарплату, по 1000 или 5000 долларов в месяц, и за это ты живешь, ради этого ты живешь, то, чтобы только дать образование своим детям, то Бог говорит, ты можешь иметь все это, ты можешь даже иметь миллионы долларов, иметь благополучную семью, иметь хорошие детей, хорошую жену, отлично, все хорошо. Но если после этого у тебя нету высшей ценности, которая больше, чем этого всего, то ты несчастный. А ты думаешь, что ты все, ты счастливый человек, тебе удалось в жизни. Нет. Даже если это Бог тебе помог приобрести все эти ценности здесь на земле, ты ходишь в церковь, все тебя знают. Но если ты живешь, не имея больше надежды, ты несчастный. О чем это говорится? Это говорится о том, что несмотря на все то, что Бог нам дает здесь на земле,
Boko she nam da tuyo. Sai na ilushe ba. No ni spontan na tuyo lushe to što moje nam des na zemlje. Eta neshivo. Eta no. Eta nonsens. Sravnine tem to što sobrai sa dat nam. Za grobno жизни. Вы не поняли. Если тебе хорошо живется здесь на земле, может быть, даже не хорошо живется пока, но ты стремишься к тому, чтобы ты начал хорошо жить. Теперь, когда ты добьешься свое стремление здесь на земле, и тебе станет хорошо, вот это всего то, что у тебя будет тогда. Если после этого ты не уверен, что ты будешь наследовать Царство Небесное, то ты несчастный. Потому что ты умрешь все равно однажды. Может быть, через 100 лет, может быть, через 50, может быть, через 120 или 150, но ты умрешь. Что тогда будет? Знаешь, что будет? После смерти останется вся вечность. Останется 100 лет, 1000 лет, 10 тысяч лет, 100 тысяч лет, миллион лет, все как будто один день, начало только всего лишь. Миллиард лет не закончивается, только что сегодня как будто только что началось. Поэтому тогда ты начинаешь понимать, что 50 лет счастливой райской жизни здесь на земле, или 100 лет райской жизни здесь на земле, только 100 лет. Райская жизнь, но только 100 лет. Это несравненно с райской жизнью, которая там будет не только за 100 лет, но будет за 1000 лет, за миллион лет, за миллиард лет, и не закончиваемо. Теперь, то, что здесь называется райская жизнь, да? Сравнение с небой, это как мусорник. Вы знаете, когда я был в Канаде, хорошая страна, сейчас у них за последние 3 года самая лучшая уровень жизни в мире. Я ходил там, я видел красивые места, я видел некоторые гостиницы, там ты платишь по $200 в ночь, и я был там. И я не платил по $200 в ночь, но я был там. Но очень хорошее место. Аминь. И на Западе очень... Ты думаешь, что как хорошо жить здесь. Но когда я думаю так, я уже так не думаю. Я уже не восхищаю ничего здесь на земле. Я вам скажу. Да, я могу одеваться так. Я могу ездить на хорошую машину, но мое сердце уже в них нету. Твое тоже не должно быть там. Ты можешь иметь их, пользоваться ими, но имей в виду, что ты оставишь их очень скоро. Ты можешь вложить всю свою жизнь, все свои деньги, все свою настоящую жизнь на своих детей. Хорошо. Хорошая инвестиция. Но когда ты умрешь, допустим, ты пойдешь в рай, но они стали богатыми, стали интеллектуалами, но пойдут в ад. Ты потеряешь, ты был с ними здесь на земле, может быть, 50 лет. Но ты потеряешь их, ты знаешь насколько? На вечность. Поэтому, как христианин, ты должен знать, как ставить твои приоритеты. Что является нашим приоритетом не то, что этот мир, или даже Бог может приложить нам. Наш приоритет, то, что на первом месте стоит, это небо. О, я хочу видеть небо. О, я хочу видеть Новый Иерусалим. Я хочу видеть рай. Я не дождусь просто. Я жду неба. Это там мое сердце. Это там мое сокровище. Я жду встречи с Иисусом. Потому что я хочу видеть его, как он есть. Я хочу видеть своего Спасителя. Я хочу видеть своего Искупителя. О, я хочу видеть ангелы. Как они будут обслуживать меня. Как они будут меня кормить. Как они будут меня носить. О, я хочу жить райскую жизнь. Я хочу ходить по той улице, которая сделана из золота. О, небо, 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 небо есть мое стремление. Ничего большего, ничего несравнимого с небою. Поэтому я только прохожу здесь на земле. Это всего лишь
прохождение 50 лет. Что такое 50 лет? 100 лет, что такое 100 лет? Но мой дом — это небо. Ты должен это знать. Не торгуй ничего за небо. Не торгуй. Вот, как ваш пастор, я стою вам на колени. И я прошу вас любовью Иисуса Христа, который умер за тебя и за меня. Чтобы ты не торговал ничего, который мир может приложить за это небо. Кланяйся себе. Кланяйся Богу. Что ничего тебя не уведет с этой пути узкой дорогой, которая ведет в жизнь вечную. Друзья тебя не соблазнят. Деньги тебя не соблазнят. Мир, наслаждение тебя не соблазнят. Алкоголь, сигареты, наркотики тебя не соблазнят. Даже если ты падаешь каждый день, каждую минуту, ты будешь вставать. И, конечно, ты будешь в церкви. Кланяйся себе и спроси, чтобы он помог тебе. А он поможет. Он хочет помочь. И он поможет, если ты хочешь. Как пастор, я знаю, что есть некоторые люди, которые приходят даже в мою церковь, которые не будут со мной на небе. Я это знаю. Я даже могу видеть как христиане, которые очень много делают в церкви. Но если они делают беззаконие, если их сердце далеко от Бога, я знаю, что они не попадут туда. Но я хочу быть пастором с отличием. Я хочу быть пастором, который сделает все, что возможно, чтобы каждый человек, кто ходит в эту церковь, имеет небо как свой вечный дом. Я бы не хотел быть в раю и смотреть вниз и видеть тебя в аду, мучаешься, и не быть в состоянии тебя помочь. Дорогие мои, знайте, что то, что мы приняли от Бога, это не шуточное что-то. Это не просто развлечение. И то, что мы делаем здесь, это не развлечение. Мы готовимся к той славной встрече с нашим Спасителем и Господом. Поэтому, если бы вся наша надежда закончилась здесь на земле, мы несчастные. Теперь слушайте. Если мы живем с Богом, Бог исцеляет нас, освобождает нас, нам хорошо здесь на земле, мы имеем чего-то у нас не хватает. И Бог говорит, если наша надежда здесь закончивается, то мы несчастные все человеков. Что тогда сказать о тех людей, которые в миру живут? Вообще без Бога. Это значит, даже если они владели весь миром, они еще, представляете себе, насколько они еще не счастливы? Представляете себе, насколько им не повезло вообще? Поэтому мы тратим деньги. Поэтому мы собираем эти пожертвования, чтобы достичь достигнутых. Поэтому мы тратим деньги на телевидение. Поэтому мы приглашаем всех отовсюду. Приходите ко Христу. Вы не должны попасть в ад. Потому что человек без Христа, он владея миллионами долларами, владея огромным домом или огромной машиной, он не владеет ничего. У него ничего нет на самом деле. Потому что это быстро проходит. И все закончится. Когда его погребят там, на похоронают, да, он ничего не возьмет с собой. Ни дом, ни машину, ни копеек деньги. Он станет голым перед своим Создателем. И должен дать отчет, как он жил здесь на земле. А вы знаете, как это будет оцениваться? Жил ли ты для Иисуса, или ты жил без Него? Римлянам 8 глава 1 стих говорит, что итак, нет ныне осуждения. Слушайте, не надо открывать. Вы можете потом открывать. Нет ныне осуждения тем, которые живут во Христе Иисусе, живущие
po ploti. Ami po duhu, ani po ploti. Jest niektórzy говорят, ja w Chryste Jezusa, ja już przyjąłem Jezusa Chrysta. No ani żywot, nie po duchu, a po ploti. Поэтому я проповедую эту проповедь. Ты можешь ходить в церковь, но ты живешь по плоти, а не по духу. Нет осуждения, только тем, которые живут по духу. Ты можешь посмотреть. Римлянам 8:1. Но мы продолжаем читать 1 Коринфянам 15 главу. Я буду сейчас читать 20 стих. Но Христос воскрес из мертвых. Теперь заметьте тебе, какое следующее слово. Но. Хо-хо-хо-хо. Христос. Почему но? Потому что до него этого не было. Все умерли. Но Христос воскрес из мертвых. Какое слово следующее? Какое? Какое? Из умерших. Если он первенец, значит другие что сделают? Последуют. О, я should быть одним из тех, которые последуют за Христом. Я тоже воскрешусь из мертвых, и я это знаю. Иисус Христос мой гарант. Потому что Он воскресся сам из мертвых, Он меня воскресил. Потому что Он всего лишь первенец. Будет второй, будет третий и дальше. Только для тех, кто во Христе Иисусе. Давайте будем читать дальше. 21 стих. Ибо как смерть через человека, так через человека и воскресение мертвых. Через Адам, первый Адам, смерть пришел в жизнь. Вы знаете об этом? Смерть пришла в жизнь человека. Теперь через второго Адама, Иисуса Христа, что приходит жизнь. Но когда мы говорим о жизни, мы часто думаем, что это, то, что мы имеем сейчас с вами, это, вы знаете, что это, мы используем слово «жизнь», но на самом деле очень много есть здесь на планете, но не живут вообще. Они всего лишь существуют. Чтобы жить, надо иметь связь с автором, начальником жизни, который есть Христос Иисус. Здесь Он есть наша жизнь. Он есть наше дыхание. Когда ты живешь с Ним, ты действительно живешь. Теперь вернитесь, пожалуйста, в Исаия, 26 глава, и мы посмотрим 20 стих. 20 стих. «Пойди, народ мой, войди покой твой, и запри за собой двери твои. Укройся на мгновение, доколе не пройдет гнев». Я говорю вам, что здесь это пророческие слова, так что мы должны истолковать и другими местами Писаниями. «Пойди, народ мой, пойди покой твой». Бог обращается к своему народу. Мы его народ, правда. И он говорит: войди в покой твой и запри за собой двери твои. Укройся, но на мгновение, доколе не пройдет гнев. Давайте начнем с последнего слова. Гнев. Дорогие мои, знайте точно, что за всякое злое деяние, которое здесь происходит на земле, будет вознаграждение. Или вернее сказать, будет наказание. Это наказание, которое будет за это зло, которое происходит здесь на земле, называется Божий гнев. Здесь Бог гневается. Бог разозлен на зло, на дьявола, который есть автор зла, и на всех, кто следует за дьяволом. Я вам скажу,
my раньше с вами были кандидатами этого гнева. Если бы Иисус не встретился с нами однажды, мы шли на гнев Божий, лицо к лицу. Мы шли на самоуничтожение, самостоятельно. Но слава Богу за Христос. Аминь. Бог говорит, что придет гнев. Но к своему народу Бог говорит, укройся от гнева, который придет. Вы видите? Бог говорит его народу, те, которые уже пришли к нему сейчас. Когда вы пришли к Богу, вы покаяли ваши греха, правда? Он говорит, теперь вы уже покаялись, вы уже прощены. Поэтому укройтесь в Боге. Как укрыться? Кто из вас помнит истории Ноя и потопа? Кто-нибудь когда-нибудь слышал? Бог повелел Моисею построить себе ковчег. Ной построить себе ковчег. И ковчег — это прообраз Иисус Христос, прообраз спасения, прообраз церковь. Дом, где входит народ Божий и закрывает за собой дверь, пока потоп не освободится с неба. Вы понимаете, да? Вот, когда был потоп, народ, люди, которые служили Богу, они были где? Ковчеги. И остальные, которые не служили Богу, что с ними случилось? Были уничтожены потопом. Это именно то, что Бог говорит здесь. Пойди, народ мой, войди в покой твой. Но здесь используется слово покой, который дает нам знать, что не просто жить в Иисусе Христе, потому что гнев придет куда? На землю, правда? Бог, второе послание, Петра, 3 глава, 10 по 15 стихи, говорится о том, что мир уничтожится. Бог огнем уничтожит весь этот мир. И откровение нам говорит, что старый мир, я видел старое небо прошло, и старая земля прошла, и новое пришло. То есть Бог собирается уничтожать этот мир. И всех людей, которые не живут для Иисуса Христа. Гнев Господа скоро освободится. Но если гнев Божий опустится на землю, и мы здесь, то получается, что и нас тоже Господь убьет. Но Господь нас не убьет. Откройте, пожалуйста, первое послание Фессалоникийцам, 5 глава. Не закрывайте Исаия, потому что мы будем постоянно обращаться к Исаии. Не закрывайте Исаия, пожалуйста. Мы будем постоянно возвращаться туда. Первое послание Фессалоникийцам, 5 глава, с 1 стиха по 3. С 1 стиха по 3, 5 глава Фессалоникийцам, 1. О временах же и сроках нет нужды писать к вам, братья. То есть он говорит, что я вам не скажу конкретно, когда Иисус Христос придет и так далее. Но что же он хочет нам сказать? Давайте послушаем его. 2 стих. Ибо сами вы достоверно знаете, что день Господень так придет, как вор ночью. Что это значит? День Господень придет, как вор ночью. Это значит, Бог или Иисус Христос мог появиться в любое время. Слава Богу. Бог может появиться, пока я говорю сейчас. Аминь. Бог может появиться сейчас, прямо сейчас. Бог может появиться в любое время, в любой момент. Он может появиться завтра. Он никому не предупредит об этом. Что я приду сегодня, допустим, 4 число февраля, в 4 часа дня. Он это не сделает, дорогие мои. Аминь. Он это не сделает. Ты можешь почувствовать в духе, но он тебя не скажет так.
Вот. Так что, почему он это делает? Потому что он хочет, чтобы ты всегда был готов. Он придет как вор, потому что он не хочет, чтобы мы отошли от него ни на один день. Может быть, он придет именно тогда, когда ты, в тот день, когда ты уже говоришь: Господь, до свидания, я уже устал. Поэтому верующие, слушайте меня, пожалуйста, продолжайте каждый день ожидать пришествия Иисуса Христа. Бодрствуйте. Во всех Евангелиях Иисус всегда говорит о том, чтобы люди бодрствовали. Бодрствуйте. Бодрствуйте. Это значит не расслабься в этом мире. Дорогие мои, как бы тебе здесь не было хорошо или плохо, не позволь себе забыть о том, что у тебя есть предназначение. Не расслабься никогда, каждый день ожидай пришествия Иисуса Христа. Не расслабься, чтобы не пасть в искушение. Потому что когда человек падает в искушение, и он начинает жить во плоти, он начинает жить, чтобы угодить дьяволу или миру или себе, то когда Иисус придет, он, этот человек останется здесь на земле. Мы дойдем до этого сейчас. Так. 3 стих. Ибо когда будут говорить мир и безопасность, когда люди миру будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родами постигает имущую во чреве, и не избегнут. Теперь дальше смотрите, ниже чуть-чуть, 8 и 9 стихи. Мы же, теперь что касается нас, которые живут во Христе, мы же, будучи сынами дня, вы слушаете меня? Мы с вами, церковь Бога, мы же, будучи сынами дня, да трезвимся. Мы должны быть всегда трезвым. Хорошо, что будет тогда, если я не буду трезвым? Или если я не буду жить в день, если я не буду жить как 7 дня, если я буду жить как день-ночь, 7 ночью, допустим. Что будет? Почему меня предупреждает об этом? Это значит, что нужно быть трезвым. Потому что если ты не трезвым, ты начинаешь расслабляться и жить в грехе. И если этот день настанет тебе или заставит тебя не бодрствующий, ты живешь в грехе, как любой неверующий человек, ты таким же образом, этот гнев придет на тебя, как на них. Хотя Бог не определил этот гнев на верующих, но ты опустился и пошел к ним. Это то же самое, как во время Ноя. Их родственники знали, что они верующие. Их звали, они не хотели идти. Мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облегшися броню веры и любви, и в шлем надежды спасения. Потому что Бог определил нас. Слушайте, пожалуйста. Потому что Бог определил нас не на гнев, но к получению спасения через Господа нашего Иисуса Христа. Бог нас определил не на гнев. То есть, если, допустим, гнев, предположим, что гнев должен произойти, Иисус, Бог хочет излиять свой гнев на мир. Допустим, 90 или 99 году, допустим, так. Я не говорю, что в 99-м что там случится. Слушайте меня, пожалуйста. Допустим, пример. В 99 году Бог говорит, что Он не определил нас к этому гневу. Правда? А мы тоже здесь, в этом мире. А Он хочет опустить свой гнев на всех. Что Он сделает? Он должен нас освободить как-то. Он должен обеспечить на какой-то ковчег. Поэтому он говорит в этом 20 стихе, 26 главе Исаия, что войдите в покой мой на мгновение, чтобы избежать гнев. Каким образом он нас спасет? Каким образом он нас избавит, чтобы этот гнев нас не составит? Теперь просто откройте наоборот, обратно чуть-чуть Фессалоникийцам, на 4 главу. Хорошо? 1 Фессалоникийцам 4 главу. 4 глава, так? 4 глава, кто-нибудь дайте мне другую Библию. 4 глава, я бы хотел, чтобы мы читали 16 стиха. 4 глава, 16 стиха.
i niже. Почему то дьявол не хочет, чтобы я использовал свои Библии. Вчера тоже он что-то подобное тоже придумал. Значит, 4 стих. 16 стих. Потому что... Окей, с 15 давайте, с 15 стиха. Ибо сие говорим вам словом Господним. Какое слово? Чье слово мы слушаем? Это Иисуса. Что мы, живущие, вы слышите сюда? Мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, мы говорим, что Он может в любое время прийти, правда? Мы, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших. Потому что сам Господь при возвещении, при гласе архангела и трубе Божьей зайдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, в устроении Господу на воздухе. И как всегда с Господом, итак, всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга семи словами. Что происходит здесь? Что будет? Что будет? Тут речь идет о том, что называется восхищение церкви. Потому что здесь написано, что мы, 17 стих, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем. Есть то, что мы называем восхищением. И это есть своеобразный выход, чтобы не быть здесь во время гнева Божьего. Поэтому Бог придумал, будет это перед его пришествием. Второго пришествия. Второе пришествие Иисуса, мы уже с ним придем. Но это называется по-другому. Как восхищение. Кого восхищается? Восхищение значит взятие, да? На небо. Это восхищение будут люди, которые имеют залог духа. Я не говорю люди, которые крещены Духом Святым. Слушайте меня. Я не говорю люди, которые крещены Духом Святым. Но я говорю люди, которые имеют залог духа. Это значит люди, которые спасены. Это значит люди, которые имена написаны в книге жизни. Амин. Вот. Эти люди будут восхищены на воздухе, Библия говорит. И таким образом вместе будем всегда с Господом. Вы хотите, чтобы вы были в этом числе? Гнев придет на землю, но до этого Бог нас освободит. Вы знаете, как это произойдет? Библия говорит нам от Матфея и от Луки об этом. Пока люди кушают, муж и жена. Если муж верующий, жена не верующая, жена обнаружила, что муж пропал. Или наоборот, жена пропала. Куда? Выходит на улицу. И говорит, что не только твой муж пропал, и мой сын тоже пропал, моя дочка пропала. То есть все верующие, мир проснется. И увидит, что все верующие уже ушли, значит, это правда, то, что они проповедовали. Но, слушайте, Библия говорит, что во мгновение, когда Иисус Христос появится так, да, что сначала мертвые воскреснут прежде. Что же будет, если мы умрем до этого времени? Если Иисус не придет в нашем поколении, то все равно надежда не потеряна. Потому что прежде воскреснет мертвые во Христе. Потому что если ты умрешь верующим, не то, что верующим в душе. Я в душе верю, ставлю свечки. Ты думаешь? Верь в душе тогда, потом посмотрим. Но будет поздно. Мы говорим о серьезных вещах. Мы говорим те люди, которые служили Богу искренне и доброй совестью. Те, которые жили, вы помните Римлянам 8:1? Те, которые жили в духе, а не по плоти.
Потому что Библия говорит, евреям 12:13, то без святости никто, даже я, пастор, никто не увидит Бога. Поэтому ты должен жить в духе до этого времени. Вот, именно таких людей Бог воскреснет. Если я умер, если Бог, Иисус не придет в моем поколении, я умру, и Он придет через 100 лет или через 50 лет, Он даже меня возьмет, прежде чем Он возьмет живых. Так что это еще лучше. А ты говоришь, а где я буду до этого времени? Вот, в том же и вопрос. То есть место, люди верующие, которые умирают сейчас, до времени, до того, как мир придет к концу, есть рай. Там, где от Луки написано как лона Авраамова. Аминь. Мы будем жить в раю, наш дух, то есть. Но когда это воскресенье происходит, это именно тогда мы приобретаем новое тело, совершенное тело, славное тело называется. Такое тело, как было у Иисуса Христа. То есть люди видели его, они пощупали его. То есть это было тело. Но это уже было тело другого качества, которое уже не умрет и не стареет. Видите как? Но слушайте, все. И неверующие приобретут, тоже воскреснут мертвые. Тоже приобретут такое тело. Но в то время, когда мы будем с Господом всегда, а не будем с кем всегда, дьяволу в аду. Там-то и трагедия. Поэтому я говорю, что мы радуемся сегодня, но мы должны сохранить наш фокус. Я предназначен к небу, я не должен позволить ничего и ничто меня отвернуть с дороги. Мы двигаемся дальше. Я быстренько сейчас буду двигаться, потому что мы должны закончить. Открой, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 14 глава. Евангелие от Иоанна, 14 глава. С 1 стиха по 3 стих. Да не смущается сердце ваше, веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме отца моего обителей много. Это слово обители здесь, как по-украински. Кто имеет украинская Библия? Осела. Это обозначает дом, да? Комнат. Это значит дом. На английском это значит дворец. Это он говорит, в доме отца моего дворцов много. Аминь. Обителей много. А если бы не так, я сказал бы вам. Если бы не так, я бы вам сказал правду. Но это так. Это так. Много обителей у нашего Бога. Теперь слушайте, что интересно. Иисус говорит, я иду приготовить место вам. Дорогие верующие, если вы верующие, поднимите ваши руки в зале. Апостолы. Иисус Христос. Ты хочешь знать, почему Он покинул этот мир? Почему Иисус Христос не живет сейчас в твоем поколении? Вы хотите знать? Потому что Он пошел, чтобы приготовить тебе место. Ты его не видишь сейчас. Ты знаешь почему? Ради того, чтобы ты мог быть с ним во веки веков. Поэтому, дорогие мои братья и сестры, я прошу вас, есть у вас обители на небесах. Обитель, дворец, Бог, Он сказал, Иисус Христос, тот человек, кому вы поклоняетесь сегодня, кого вы прославляете сегодня, Он говорит, ради тебя я ушел. Не просто ушел, потому что мне здесь тяжело. Я нес на себе самые тяжкие страдания. Я бы остался, чтобы мучиться с вами здесь. Но я должен пойти, потому что я должен пойти подготовить тебе место. Дорогой мой верующий, когда мир смеется над тобой, что у тебя нет квартиры, когда мир смеется над тобой, что у тебя нет машины или у тебя нет долларов, nice.
Что у тебя есть, что-то лучше. Знай, что тот человек, который возлюбил тебя и отдал свою жизнь за тебя, также пошел, чтобы приготовить тебе место. О Иисус, о Иисус, о Иисус. Ты не должен потерять это место, дорогой. Ты не должен торговать это место, это обитель. Ты материальное, что это мир прилагает. Скажи нет миру. Скажи нет беззакония. Скажи нет греху. Я смотрю только в одно направление. Я должен видеть моего Спасителя. Я должен наследовать тот обитель, который он пошел приготовить для меня. И для этого, ради этого я готов страдать. Ради этого я готов мучиться. Ради этого я готов потерпеть смерть. Пускай меня убьют, но я знаю, что после смерти моя восстанет третий день. Воскресенье восстанет. Я воскрещусь из мертвых. И как Христос Иисус, я буду ходить в обновленной жизни, в обновленное тело, в славное тело. И я буду царствовать вместе со мной, вместе с ним, во веки веков. Дорогие мои, члены церкви Слова Веры и другие члены церкви, я прошу вас имени Христова, чтобы ни за что не отошли даже на один день мир. Потому что пришествие Господне будет как вор ночью. Вор не предупреждает, когда он придет. Бог тебя не скажет, что он придет какое-то число. Ты должен готовиться, быть трезвым, бодрствовать каждую минуту. Поэтому мы не грешим. Мы не живем по плоти и по похоти. Мы живем так, чтобы нам не было стыдно. Так, чтобы мы не страдали вместе с миром, вместе с грехом, вместе с нечестивыми, когда гнев Божий пустится на них. 14 глава, которую мы читали, 3 стих. И когда пойду и приготовлю вам место, приду опять. И возьму вас к себе, чтобы и вы были где я. Что Иисус сказал? Чтобы вы были где я. Он говорит, он придет. Вы верите, что он лжет? Вы верите, что он не обманывает? Если он сказал, что он придет, значит он что сделает? Как бы это затянуто не было, как бы поздно не было, жди своего Спасителя. Он уже обещал один раз и держа его обещание. Он обещал умереть, а теперь издержи свое слово. Пошел на крест и его убили за твои. Не за его собственные, но за твои грехи. Стоит жить для него. Молодые девушки, молодые парни, не позволяйте мир приложить вам какие-то неверующие парни или девушек, то выйти замуж. Дайте можете жить в замужестве, половину, которая будет в муках и бедах, и потерять тем больше, Царство Божие. Ты не должен торговать твое спасение, за что бы не было здесь на земле. Смотри на небо постоянно. Первое послание Петра, я должен закончить быстренько. Первое послание Петра, 1 глава, 13-17 стихи. Первое послание Петра, 1 глава, 14 по 17 стихи. 14 по 17 стихи. Первое послание Петра. Как послушные дети. Дорогие мои братья и сестры, вы послушные? Вы дети Бога? Вы как послушные дети? Как послушные дети. Не Павел просит и умоляет. И я прошу вас также сегодня, я умоляю вас. Как послушные дети члены церкви, не сообразуйтесь
Prejnimi pochotiami. Ne sobrazuetes. Prejnimi pochotiami. Bywszymi w niewiedzenie waszym. Это было, когда вы не знали. Я тоже грешил. Я обманывал раньше. Я гулял с девушками раньше. Я делал всякие гадости. Но Бог говорит, если ты хочешь наследить это небесный дом, если ты хочешь сохранить твое спасение до конца, не сообразуй с прежними твоими похотами. Почему? Неужели он просто зря предупреждает нас? Неужели это невозможно жить в своих похотях и все равно наследовать Царство Небесное? Если бы это было возможно, он бы так нам не говорил. Но Бог знает, а Петр знает, что Бог святой Бог. И ничего нечистое не войдет туда. Теперь послушайте дальше. 15 стих. Но по примеру призвавшего вас святого. Видите? Он свят. И сами будьте святы во всех его поступках. Есть многие верующие, которые не разбираются разница между праведностью и святостью. Праведность – это то, что мы получаем от Бога, незаслуженное. Что мы стоим праведно перед Богом. Но помимо праведности, то, что мы прощены Богом, после спасения, Бог хочет, чтобы мы ходили как свято. Поэтому Бог не сказал, без святости никто не видит Бога. Он не говорит, без праведности никто не увидит Бога. Он говорит, без святости. Что ты делал после того, как ты получил дар праведности? Жили ты свято или нет? Поэтому он говорит, но по примеру призвавшего вас, святого, и сами будьте святы во всех поступках. Будьте святы, не обманывайте, не гуляйте, живите, как так он призвал нас. 16 стих. Ибо написано, будьте святы, потому что я свят. 17 стих. И если вы называете отцом того, который нелицеприятно судит, нелицеприятно судит каждого. Кому они пишут здесь? Верующим. По делам, то со страхом. Вы слышите? Это наша годовщина. Но я должен говорить вам истину. Истина горько иногда казается нашим ушам. Но когда мы услышим и примем, она освободит нас. Но вы должны слышать истину. Если вы называете его отцом, он говорит, тогда со страхом проводите время странствования вашего здесь на земле. Здесь это всего лишь мы путешествие. Это странствование. Это земля 70 лет, 80 лет. Это как миг у Бога. Это странствование. Это ничего. Со страхом проходите время ваше странствование здесь на земле. Может быть, вы раньше делали аборты в вашей жизни. Но вы теперь пришли к Богу. Не убивайте больше младенцев. Со страхом начните проводить ваше время здесь, вместе с Господом. Со страхом. Почему со страхом? Со страхом грешать. Я не хочу грешить против Бога. Страх Божий – это наша мудрость. Это кто мудрый, пускай послушает это слово. Если у человека есть страх Божий, он не будет говорить, я буду ходить в церковь только раз в месяц или раз в неделю. Он будет стремиться к Богу, потому что он может быть такой, как его Отец Небесный. Откройте, пожалуйста, еще одно место в Филиппийцам 2. Филиппийцам 2. Я буду читать 12 стих. Филиппийцам 2, 12. Филиппийцам 2, 12 стих. Итак, вы знаете, очень интересно, Бог мне дал эту проповедь. Знаете еще когда? Еще с прошлой недели. Он мне дал первую проповедь, которую я проповедовал в четверг, позже. Но это он мне дал, что я должен предупреждать, чтобы никто не сказал,
Что он не слышал. 12 стих, 2 глава. Итак, возлюбленные. Вы верите, что вы возлюбленные? Я люблю вас. Иисус вас любит. И поэтому вас называют возлюбленные. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего, со страхом. Подчеркните это слово еще раз. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Что значит совершайте свое спасение? Потому что есть люди, которые не совершают это спасение. Вы приняли спасение однажды? Станьте, пожалуйста, люди, которые получили либо мое письмо, или мой звонок. Я попросил, чтобы звонили всех людей, которые когда-то покаяли в нашей церкви. Если вы получили, вы уже перестали ходить в церковь, может быть, когда месяц, уже месяц вы не ходили в церковь, и вы получили звонок или письмо, станьте, пожалуйста, в зале. Станьте на ваши места. Не ходили в церковь какое-то количество времени, но вам звонили или пригласили, что у нас годовщина, что пастор попросил, станьте, пожалуйста. Пару человек. Видите, присядьте, пожалуйста. Если бы вы остались в миру, я не знаю, чем вы занимались, может быть, в миру, но если вы уже, видите, многие из вас, вы получили спасение какой-то день, правда? Но потом суета, дьявол сунет суеты. Просунут вам много суеты, уже никогда не ходил в церковь, никогда служить Богу. Поэтому я уже начинаю повторять те вещи, которые вы делали до верования. Если бы Иисус уже пришел до того, как вы пришли, вы знаете, что бы случилось? Если вы уже живете во плоти, я не говорю, если вы живете правильно, все равно, но если вы уже живете во плоти, вы уже опускали в прежние похоти, вы бы остались здесь на земле. На гнев, который придет на мир. А этот гнев же не на нас, но это на мир. Но когда вы отходите от ковчега, когда вы отходите или смотрите назад, Иисус говорит нам, помните жену Лота. Ты можешь выйти, уже спасен вроде бы. Но если ты будешь смотреть назад, ты потеряешь это спасение. Это то, что Библия говорит, что совершайте ваше спасение со страхом и трепетом. Почему вы должны совершать спасение? Есть спасение, слово, которое мы говорим, каждый уверовавший спасен будет. Оно разделено на 3. Я могу вам показать, но сейчас у нас нет времени. Второе служение должно начаться скоро. Разделено по Библии на 3 категории спасения. Первая категория – это когда я вышел из царства тьмы на царство света. Я принял Иисуса Христа сегодня, и это случилось мгновенно. Это то, что я получил праведность, бесплатно. И это есть спасение такое через как дар. Но когда я живу в духе с Богом, я хожу с Богом. Я совершаю, это что мы читали, я совершаю свое спасение. Я все еще спасен. Потому что я хожу с Богом. Но я еще не спасен до конца. Еще есть место Писания, я могу вам показать, где написано, что, допустим, здесь написано, допустим, совершите ваше спасение. Это значит, если я уйду от Бога, это значит, я не совершу свое спасение. Другое место говорит, наше спасение закончится, именно когда мы увидим Иисуса Христа лицо в лицо. Тогда мы уже говорим, да, слава Богу. Он говорил, кто потерпит до конца, то спасется. Дорогие мои, потерпите до конца. Потерпите до конца. Потерпите, чтобы не случилось, даже если я вас будет обижать, простите меня, но от Иисуса не надо отойти. Я прошу вас. И последние стихи, которые я буду читать сегодня, а потом мы будем молиться. Колоссянам 1 глава, 3 глава с 1 стиха. Колоссянам
Третая глава. Первые 3 стихи. Я хочу, чтобы вы так поступали в вашей жизни. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите какого? Горнего. Ищите горнего. Небесное. Будьте фокусированы на небо. Ищите только горнего, небесное. Где Христос сидит одесную Бога. О горном, о небесном помышляйте. Вы слышите? Многие люди не помышляют уже о небесном. Но вы должны. О горном помышляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Это если мы будем смотреть на горы. Церковь Слова верит 2 года. И мы радуемся. Но это тебя не спасет. Будешь ли ты вместе с нами радоваться тогда там? Когда мы все станем в очередь перед судилищем Господа. Когда он будет смотреть книги и в книгу. В Библии написано, что те имена, которые написаны в книга, будут свежены в озеро огненное. Но есть имена, которые в книге написано, 20 глава Откровения. Книга жизни. Вот эти будут всегда с Господом. Будешь ли ты следовать за Господом до конца твоей жизни? Давайте станем, будем молиться. Подними свои руки в Богу и твое сердце. Говори: Господь, я принимаю свое решение твердое и конкретное. Что ничто и ничто. Ничто и ничто. Ничто и ничто. Ничто и ничто. Не отберет меня от руки Божьей. Я буду служить Тебе всегда, Господь мой. Я буду служить Тебе всегда, Господь. Аллилуйя. Иисус, сохрани меня до конца. Дух Святой, сохрани меня до конца. Чтобы дьявол меня не поймал. Чтобы мир меня не поймал. Чтобы грех меня не поймал. Закрой свои глаза, поговори с Богом. Каждый говорит о себе. Каждый говорит о себе. Каждый говорит о себе. Скажите Иисусу: я хочу Тебя видеть лицо к лицу. Я хочу наследовать жизнь вечную. Подними свои глаза к Нему. И подними свои руки к Нему, твое сердце к Нему, поговори с Ним. Господь, я сдаюсь. Руководи мною. Будь моим Господом каждый день. Если что-то пытается вас отнять от Бога, скажите: прочь, дьявол, прочь грех, прочь мир, прочь моей жизни, прочь! О, молись, брат мой, молись, сестра моя, молись о своей жизни, поговори с Богом о твоей жизни, о твоем спасении, то драгоценное спасение, которое ты однажды принял от Него. Baba, mora mogotoro morokoto boriande ya. Oh Gaspard, parmi lui nas, socrani nas do consa Gaspard, socrani nas do consa. Me prosim te bia socrani nas. Oh, Jesus Gaspard. Socrani nas, Gaspard. Socrani nas. Аллилуйя. Послушайте меня, пожалуйста. Я приехал в Советский Союз в 96-м году. Мне было всего лишь 19 лет. Я был верующим в это время всего лишь 6 месяцев.
Vosim diset shestom gadu ya izmenia. Vosim se shestom gadu. Deset let vetom gadu. Ja bil verušem si voli 6 mesecev pol goda. No, stu cerkov kuda ja hadil, ja уже успел видеть Божьи знамения и чудеса. Когда я поступал в университет, Белорусский государственный университет, были профессора атеизма и коммунизма, философии, марксизма и ленинизма, которые учили нас, что Бога нет. Однажды я не выдержал. Я сказал им: дорогие мои, выгоните меня с университета, если вы хотите. Я согласен, что я больше ничего не знаю. Я согласен, что я тупой человек. Я согласен, что я не профессор. Я согласен, что я, может быть, темный человек. Но я знаю, что есть что-то, которое я знаю. Даже если я все остальное не знаю. Я знаю, что вы профессор. Вы имеете все знания. Но позвольте мне сказать, если у вас есть все знания, есть одно знание, которое больше всего знания, которое вы еще не знаете. Я говорил, если я не верю, если я не знаю ничего большего, я знаю, что есть Бог, который жив, который спасает и избавляет. Если это единственное, что я знаю, я это знаю. Если я не знаю ничего больше, я знаю, что Бог есть. А если вы знаете все, есть что-то, которое вы не знаете, то, что Бог есть. Мы приехали вдвоем. Второй парень тоже был верующим, тоже из моей страны, из Нигерии. Я остался в Беларуси учиться журналистику. Но он приехал в Минск, в Киев сюда, в Киев, чтобы учиться международное право. Я продолжал служить Богу. Мы переписывались. Я думал, что он тоже продолжал служить Богу. Если который из Нигерии, если вы из Нигерии здесь, или вы живете в Ломоносово в университете, вы должны знать, о ком я говорю. Его зовут Том. Он был горящим, как я. Мы были полны решимости, что мы никогда не отойдем от Бога, чтобы не спрашивали. Пускай коммунисты нас убьют, но мы не отойдем. Бог мне помог, поэтому я пастор этой церкви сегодня. Но спустя 7 лет я приехал сюда, я видел его. Дорогие мои, это уже не того Тома, кого я знал, когда мы приехали вместе с нашей страны. Том уже стал алкоголиком. И бабкой. Живет с двумя женщинами в общежитии. Пьет каждый день. Я говорю ему: Том, я прошу тебя, покайся. Том, я прошу тебя, покайся. Жизнь вечная дороже, чем девушек. Жизнь вечная дороже, чем водки. Покайся, Том, покайся. Том говорит: я хочу, но я не могу. Я не знаю, но я не могу прекратить грешить. Я хочу, но я не могу. Покайся, но я не могу. Он кается. Господи, прости меня. Но в душе, он не может так говорить от души. Он слишком далеко отошел в мир, обратно. Однажды он пришел к нам в церковь, но он пришел в пьяном состоянии. Сестра Наташа, которая возглавляет у нас реабилитационный центр, говорит ему: приди ко мне на группу, ты же зависимый. Он говорит: я алкоголик, ты оскорбляешь меня, я не алкоголик. Он ушел. Это последний день, когда я его видел. Мне звонили на прошлой неделе, сказали, что Том лежит в морге, да? Морге, да, или как? Морге. Том умер пьяницей. Приехал сюда благовестником. Умер, не ожидая. Он спал и не проснулся.
не успел пока вернуться к Богу. Что он скажет в судилище Божие, я не знаю. Но Бог сказал, буду святый, буду святый, буду святый. Я прошу вас, храните вашу веру до конца.